Ну, у нас мы сегодня вот про рыбку хотели поговорить, про исполнение желаний. Наверное, вопрос, наверное, был, почему они иногда не исполняются. Вот как бы вот почти всегда исполняются, а тут иногда вот бывают случаи, что вот почему-то желание не исполняется. Какие могут быть причины того, что желание не исполнилось? Вот есть такая версия, вот я тут недавно в интернете нашел, что слишком много спама мы делаем по своим желаниям. Ну, как бы вот представьте себе, что мы все время чего-то хотим. Да? То есть одно желание, другое, третье, четвертое, пятое, ну, как бы это они чередуются. Есть желания, которые мы вроде бы обозначили, что оно как желание, но ничего для этого не сделали, чтобы оно реализовалось. То есть в намерение оно не перешло. Потом к другому желанию переходим, потом к третьему, четвертому. И поэтому как бы замусориваем своими вот этими желаниями канал реализации. То есть Вселенная говорит, ну давай сейчас только соберется нам его реализовать, а тут бы раз, и уже другое желание как бы подсовываем, а потом третье, четвертое. А так как процессы эти материализации достаточно инерционные, ну представьте себе, да, как бы вот что-то материализовать, наверное, все-таки это не так, может быть, быстро происходит. Да? То есть, ну вот мы хотим, допустим, материализовать яблоко, но оно же, чтобы оно материализовалось, надо где-то его посадить, яблоню эту, да, то есть как бы семечку сначала получить, потом посадить, потом вырастить эту яблоню, потом получить, собрать плоды, и потом уже вот как-то нам доставить туда, где мы их можем взять. То есть получается, что много всяких событий должно произойти, прежде чем наше желание будет исполнено. Вот если я хочу, допустим, яблоко какое-нибудь, ну, золотое, например, да, а оно вообще может быть золотое, яблоко вообще не в нашей реальности, где-то совсем в другом месте. Вот. Поэтому вот одна из версий такая, что спама много делаем по поводу желаний. Да? То есть как бы не концентрируемся на чем-то одном. Да? То есть получается такое броуновское движение. Как бы, мы как бы вот эти своими желаниями футболим налево-направо и с места не сдвигаемся. Как бы. Вектор движения не направлен. Но в силу того, что если он не направлен, то ну как бы вот мы, может, потом и получаем какой-то результат, да, в виде, но он как бы там такой критичный получается. Кусочек от этого желания, кусочек от этого желания, потом кусочек от этого. Все как-то сложилось, вот нам говорят, ну на. А мы смотрим и говорим, что мы вроде такое блюдо не заказывали. В нашем меню такого вроде бы и не было даже. Ну, вот такая сборная солянка получилась, и вот мы теперь ее пробуем исполнить. Вот. Еще какие варианты есть, почему она может не исполниться? Ну, страхи, например, боимся чего-нибудь, да, то есть как бы вот боимся, что оно не исполнится. Оно вот, страх это тоже как некая настройка определенная, и она вот, ну, раз не исполнилась, значит не исполнилась. Ну, то есть как бы мы начинаем критично относиться к миру и говорим, вот тут плохо, здесь плохо, тут нехорошо, как бы, и сами как бы вот эту картинку нехорошего усиливаем, и она начинает проявляться, ну, как минимум вот в исполнении того, что мы, в общем-то, не хотим, но проявляем. Да? То есть как бы, и вот чувство благодарности, которое у нас есть и должно присутствовать, оно не всегда присутствует. Ну, даже вот в примере с яблоком. Да? То есть вот кто-то его посадил, кто-то вырастил, да? Кто-то вот там ухаживал за этой яблоней. Мы приходим, как бы, ну, купили там килограмм яблок и пошли. И никакой благодарности внутренней не ощущаем по отношению к тем людям, которые все это сделали. Вот. И вот нехватка благодарности, как бы вот она, как некая нехватка энергии, ну, приводит к тому, что вот, ну, что стараться так, как бы все, но все равно благодарности не будет. Ну, и можно и не стараться. Вот. Поэтому вот можно благодарить, например, говорят, даже за дождик. Вот идешь и вымок. Ну, это же хорошо, дождь идет, да, то есть, как бы, значит, а где-то что засуха, и вообще люди хотят, чтобы дождик попал, значит, а у нас уже есть, вот, и радостно, да? То есть, или вот башмаки продырявились, вот дырка, а купить, допустим, нечего. За что тут благодарить жизнь?
Да, то есть когда человек думает, а как за что? Ну, если нужны башмаки, значит, ты можешь ходить. Ну, у тебя есть такая возможность, да, то есть как бы некоторые люди, они ходить не могут, у них вот только они лежачие, то есть как бы им даже, как говорят, да, то есть хорошо тому живется, у кого одна нога, ему пенсия дается, и не надо сапога. Поэтому вот еще такой момент, связанный с тем, что неблагодарность, она порождает, ну, как бы невнимание мира. Мы не внимаем этому миру, но и мир, соответственно, не внимает нам. Мы как бы внимания туда не оказываем достаточно, соответственно, мир к нам не отказывает. Убеждения еще есть как бы такие у нас, что вот мы вот считаем, что вот должно быть вот каким-то определенным образом. Эти убеждения у нас на самом деле не постоянные. Да? То есть как бы сначала, когда мы родились, у нас никаких не было убеждений. Потом они сформировались там, за счет семьи, там, родителей, бабушек, дедушек. Они нам как-то вот определенные постановки дали. Потом дальше мы развиваемся, как бы у нас уже мы выходим за пределы нашей семьи, и видим, вот в школе там уже какие-то могут быть другие установки. Там мы расширили поле событий, включили туда, в это поле событий, еще множество людей, там получились другие какие-то убеждения родились. Потом еще как бы потихоньку мы формируем границы, да, в которых мы живем. То есть эти границы все шире, ну как бы они с одной стороны расширяются, с другой стороны они более устойчивы. Чтобы поменять что-то внутри семьи, ну там можно как-то договориться. А вот как бы попробуй поменять что-то вот за пределами там, в мире. Ну, как бы там думаешь, да, ничего не получится, поэтому не будем сильно стараться. С другой стороны, понятие материализации, оно связано, видите, с материей, да, то есть и с матерью. Мать – это как бы те некие врата, которые нас сюда привели. И вот часто бывает, что отношения с матерью, если не выстроены правильно, то у человека как бы не получается. Почему? А вот этот процесс материализации, ты вошел в этот мир, как бы в этом мире начинаешь проявляться, он нарушил как бы где-то, то есть в этих отношениях, которые с матерью не выстраиваются. Вот. Поэтому вот мы сегодня тут поговорим о том, как все-таки пробовать нам материализовывать что-то, что мы хотим, так, чтобы нам это помогало, а не мешало. Да? И у нас вот есть инструменты, которые тут мы обозначили, то есть, ну, в частности, вот карточка, которая называется «Золотая рыбка». Да? То есть, я думаю, что это карточка для исполнения желаний. Вот. Но понятие желания, мы говорим, это немножко такая сильно, к нему все можно оттуда приплести, все наши потребности и ожидания. Вот. Но ожидание не обязательно может быть желанием. Я ожидаю, что вот завтра будет хорошая погода. Но желаю я этого или нет? Это вот, в общем-то, спорный вопрос. Поэтому вот мы про золотую рыбку сегодня поговорим как инструмент, который нам помогает делать вот этот процесс материализации как некий процесс согласования во времени, да, то есть неких событий, которые в конечном итоге дали нам возможность реализовать какие-то определенные проекты, представления там и так далее. То есть и как вот эти ограничения, о которых я сказал, как их преодолеть с помощью вот этих вот инструментов. Но там мы еще обозначили, что у нас есть еще и другие инструменты. Вот карточка Лея у нас есть, энергия времени, карточка, да, то есть, и вот, допустим, карточка блага. Энергия времени у нас такая есть карточка. И карточка блага. Как много у нас сегодня инструментария, которые мы будем задействовать вот в наших сегодняшних. Почему? Ну, потому что процесс материализации, о котором мы говорим, это на самом деле уже некий заключительный процесс, как завершение чего-то, да, то есть как бы вот нам яблоко нужно, мы пошли или сорвали его где-то, или купили, да, то есть, а все, что до этого было выстроено, да, то есть нас как бы не интересует абсолютно. Нам нужен конечный результат. Но ведь конечный результат не может не зависеть от всех предыдущих каких-то событий. Тут возникает вопрос, если мы говорим о прошлых событиях, значит, мы говорим о времени. Поэтому время получается некая такая субстанция, которая здесь у нас должна присутствовать
том, чтобы мы могли материализовать что-то в нашей жизни, чтобы это появилось как некие материальные проявления вот нашей материальной реальности. Поэтому у нас в рамках вот этого инструментария, да, то есть мы говорим, что вот для того, чтобы проявить что-то в нашей реальности, да, то есть, ну, допустим, нам надо как-то с чем-то повзаимодействовать. Ну, давайте рассмотрим этот процесс проявления на примере фотографии. Как он происходит? Да, то есть это работа со светом. Да, то есть некий образ сначала передается в виде света на некую чувствительную, светочувствительную часть, бумагу там или еще куда-то, пленку. Что потом с этой пленкой делают? Да, то есть потом ее проявляют. Процесс проявления. И третий процесс какой? Закрепление, да, то есть как бы, чтобы оно зафиксировалось и уже дальше не менялось. Вот примерно такая же ситуация возникает вот с этими изделиями. То есть у нас как бы для того, чтобы образ некий передать, нужен некий поток света, как некий источник. Да? То есть как бы из точки что-то возникло, и какой-то образ транслируется в определенное, как некий поток энергии. Значит, поэтому у нас вот карточка энергия времени, она у нас как бы вот на вот этом начальном этапе, на этапе передачи некого образа, да, то есть как бы у нас должна появиться энергия, как вспышка. О, наше желание, вот оно, как бы вот этот образ нам нужен. Мы как бы к нему стремимся, как бы навстречу этому потоку света, и этот образ в нас входит, и мы его дальше пытаемся как-то проявить, да. Чем мы можем проявить? Через что? Через какие-то события. События, которые к нами могут произойти. То есть мы можем эти события организовывать, мы можем в них попытаться поучаствовать, да, то есть как бы, но надо нам в это событие попасть. Мы же можем пробежать мимо события, да, то есть как бы, или побежать в другое событие, не в то, которое нам надо. И поэтому получается, что время потеряли зря, а в события не попали. Вот карточка блага, благо-гол, благо-бриллиант, это вот как раз карточка, которая помогает нам организовывать события как поле событий. То есть организовывать новые события, как некие точки, через которые вот этот поток благ, с которым мы можем начинать взаимодействовать. Да, как некий проект, который мы сформировали, и начинаем его организовывать в рамках взаимодействия с какими-то другими людьми, организациями там, и так далее. Ну и последний процесс, как бы закрепление, когда процесс этот пошел, нам надо зафиксировать вот этот поток благ с тем, чтобы он не был не случайным, как бы как событие, да, то есть, а как бы неким закрепляющим образом, как поток, который уже настроен и не будет куда-то вот болтаться. То есть проявился уже в конечном каком-то результате. Проект запущен, и он работает. Да, то есть этот проект в нашей жизни по достижению каких-то там благ, материальных или каких-либо еще. И все это, как бы, мы говорим, процессы, которые работают со временем. Поэтому время – это как некая такая, с одной стороны, субстанция, с другой стороны, может быть, некая реляция, в которой вот мы все участвуем. Поэтому возникает вопрос, какими моделями времени можно тут оперировать. То есть, что мы можем представить себе как некое представление, и в этом представлении пытаться нащупать, вот, что же нам можно реализовать, какую имитационную модель мы можем применить для того, чтобы вот что-то настроить и чтобы оно заработало вот как некий конечный результат, к которому прийти как процесс материализации. То есть как нам золотую рыбку настроить таким образом, чтобы она нам позволила материализовать то, что нам нужно. Ну, предположим, действительно, это уже не спам, а это вот действительно очень нам нужно, и мы вот хотим обязательно, чтобы это у нас реализовалось. Как некая определенная состоятельность, которая вот должна у нас проявиться. Ну, как говорят, вот, там, большое состояние у него, да, то есть человек имеет большое состояние. Да, то есть или человек состоятельный, состоялся как личность, как специалист, как эксперт и так далее. Вот, поэтому мы вот об этой состоятельности и поговорим. Значит, какие могут быть представления о времени как в процессе, как в процессе проявления? Да, то есть, ну вот время с точки зрения вот современной науки, которая наиболее принята, как бы это некая координата. И Эйнштейн как бы сказал, это вот такая координата, и все. И
в рамках ее мы все и живем. Но по теории Эйнштейна получается, на самом деле нет ничего случайного. Если все это описывается этими определенными уравнениями, то там время, координата задает нам все точки событий в будущем, и у нас все там уже предопределено, и никаких вариантов изменений быть не может. Потому что все там уже расписано, вот как бы начни просчитывать эти уравнения, там эволюция звезд. Она вот сначала такая была, там, туманность, потом она, все эти частички соединились, вот раз, потом звезда вспыхнула, вот она там миллиарды лет горела, потом она превратилась в сверхновую, взорвалась, там образовалась нейтронная звезда или черная дыра, неважно. Вот как бы одно из оснований теории Эйнштейна, пришли к выводу, что вот так вот меняются эти звезды. Но тут возникают всякие такие удивительные вещи, когда вдруг начинают смотреть через эту теорию на галактику, и вдруг обнаруживают, что галактика как-то она странно себя ведет. Да, вот, то есть там она крутится, раскрутится, есть некие центробежные силы, но они почему-то не разбегаются, все эти звезды внутри галактики. Еще галактики туда-сюда разбегаются, а внутри галактики звезды фиксированы стабильно, там, как бы не улетают в разные стороны. Начинают считать, как бы не сходятся, получается, что масса галактики должна быть больше, чтобы вот так вот существовать. А видимое вещества там, в общем-то, мало. То есть говорят, это, наверное, темная материя. Вот ее не видно, но она как-то вот такая, что она тяжесть, гравитацию создает и держит нам эту галактику. А с другой стороны, есть процесс там, доплеровского смещения. Звезды разбегаются. И говорят, ну как-то вот тоже непонятно, как-то они разбегаются с ускорением, все быстрее и быстрее. Значит, что-то их раздвигает, да, то есть как бы вот галактики отталкивает что-то. А что это? Непонятно, что их заставляет разбегаться. Он говорит, наверное, это темная энергия. То есть вводят какие-то понятия, которых мы не знаем, что это такое. Но если вот ввести их, то как бы все на место становится, и нам вроде становится все понятно. Это вся эта эволюционная картина мира, она становится, в общем-то, вот такой. Вот. Поэтому вот в науке есть одна проблема, может, там проблем на самом деле много, но вот одна из них – это проблема интерпретации. Говорят, вот есть такое расходящееся, все его принимают часто, говорят, что факты – это упрямая вещь, против фактов не попрешь. И факты – это, в общем-то говоря, говорят сами за себя. И вот на самом деле мы даже видим, что в жизни совсем все не так. Да, то есть факты можно интерпретировать. Вот одни говорят, это вот случилось потому, другие говорят, это поэтому случилось. Вот этот факт означает одно событие, а на самом деле это другое. И вот как бы мы видим, что вопрос интерпретации фактов, он очень самый актуальный. И он касается и науки. Вот наука что делает? Она собирает какие-то факты, строит гипотезы, а потом говорит, вот это вот так, потому что есть объяснение. То есть наука на самом деле она занимается объяснением, как мир устроен там, и так далее. Но мы тут наталкиваемся на вот этот вот процесс интерпретации. И он, вот, в общем-то говоря, не всегда приводит к однозначным результатам. Одни и те же факты можно интерпретировать, оказывается, по-разному. Ну, вот квантовая механика, например, да, в которой как бы она почему-то никак не хочет согласовываться с теорией относительности Эйнштейна. Потому что какие-то есть, оказывается, случайные процессы. Да, то есть и вот даже определить там состояние одновременно и положение какого-то вот элементарной частицы и ее скорость оказывается невозможно. Или то, или другое. Да? То есть как бы принцип неопределенности, говорят, Гейзенберга. Ну, еще всякие ряд принципов есть в квантовой механике, которые лежат, но они как вот не хотят стыковаться с теорией относительности. Вот, и никак получается, что вот это вот для макропроцессов, для микромера уже совсем как бы это все совсем другое. Вот. Но вот квантовую механику, когда она только зарождалась, появился там Нильс Бор с копенгагенской группой, и они, вот те факты, которые вот были об этой квантовании как бы мира, они собрались все вместе на конференции и пришли к выводу, что вот давайте мы назовем вот это так, как бы, и вот теперь мы будем это вот с этим работать. И это вот так называемая копенгагенская интерпретация квантовой механики.
Вот. А вот есть факты, которые ну, никак не стыкуются с этой, с этой интерпретацией. На самом деле это вопросы света. Да, то есть вот у нас, это уже у нас вот есть вот Света, Фролова. И вот как бы вот мы же можем ее посмотреть с разных сторон на нее, да? То есть можем вот на нее посмотреть спереди, можем посмотреть на нее сбоку, да, в фас или в профиль, и мы будем как бы видеть разные картинки. Вот. И вот некоторые интерпретации тут как бы говорят, что что-то может быть со светом не так. Да? То есть, как я уже однажды говорил, что самое темное место физики – это свет. Потому что есть эксперименты со светом, которые никак не могут быть объяснены в рамках вот этой копенгагенской интерпретации. Ну, в частности, вот есть такая штука, называется интерферометр Маха. Я почему так про свет говорю? Потому что мы, когда говорим о времени и о светлицах, то мы все время подразумеваем свет. Да, то есть, как бы, вот мы сами тут светлые люди собрались поговорить про свет и посмотреть, как с ним, что можно с ними сделать. Ну и время, оно тоже связано со светом, да, то есть потому что много вопросов об этом свете в разных цветах у нас присутствует. Ну, давайте мы посмотрим, например, на такое устройство. Называется интерферометр Маха. Давайте мы сейчас выведем на картинку. Ну, вроде такой инструмент, который физики широко используют для изучения каких-то оптических сред. В чем, как он устроен? То есть простой там, как бы у меня схема достаточно простая, поэтому на ней как раз легко показать, что со светом не все так просто. Ну вот, интерферометр Маха-Цендера. То есть в чем он заключается? Значит, вот есть поток света, вот смотрите, да, вот входит вот в точку B. Вот здесь полупрозрачное зеркало, и он разделяется на две части. Одна уходит вот вверх, а другая уходит вперед. И дальше две части эти идут, и вот тут они отражаются в точке D от обычного зеркала, и вот от точки А тоже от обычного зеркала. И дальше они опять соединяются, но соединяются они вместе вот здесь на полупрозрачном зеркале. На полупрозрачном зеркале вот здесь вот эти пучки соединяются, и вопрос возникает, куда этот пучок пойдет света. Да, то есть если полупрозрачное зеркало, что оно разделяет. Вот к зеркалу подошло полупрозрачному два пучка, один и второй. Да, то есть как бы этот пучок подошел, что он должен на этом сделать? Ну, разделиться на две части. Одна вверх, другая прямо. Да? Или там в другую сторону, перпендикулярно. И, соответственно, другой пучок света подошел к нему. Вот здесь один пучок у нас идет. Вот здесь по горизонтали, а другой по вертикали. И тоже вроде должен соединиться. И дальше как бы два пучка должно дальше пойти. Один вверх пойдет, а другой вот в эту сторону. Но оказывается, если точную свистировку сделать этого интерферометра, то пучки все эти идет свет в одну сторону. Вот здесь ставится экранчик, и мы видим интерферационную картину. Два эти пучка интерферируют и соединились. Вот мы видим какие-то там пятнышки там световые. Вот. В чем странность как бы? А в том, что получается, что если мы, допустим, вот возьмем и вот здесь вот, да, и вот здесь поставим перегородку на вот этот, и оставится только один вот этот пучок света. Что произойдет? Он на самом деле на этом полупрозрачном зеркале поделится пополам. Одна половинка пойдет вверх, а другая пойдет вот по горизонтали. То же самое, если мы здесь поставим, а там откроем. То же самое будет. Здесь разделится свет на два пучка, один пойдет вверх, другой вверх. То есть получается, что вот после того, как вот в этой точке B произошло разделение на два пучка, то эти пучки оказываются связаны друг с другом. Хотя они идут по разным траекториям. Поэтому, то есть, если мы вот здесь ставим какой-то экранчик, да, получается, что этот пучок знает, что там экранчик стоит. Хотя событие произошло позже, да, то есть свет этот прошел и отразился от этого экрана, вот здесь, который мы поставим, он же позже по времени. Это что эти два пучка знают друг о друге. Вот это вот как бы обычная квантовая механика никак не может объяснить.
Ну и есть еще ряд экспериментов там с наблюдателем там, и так далее. То есть, как бы, то есть отсюда ввели там понятие квантовая запутанность, которая тоже как из вот, механики не проявляется. Это почему зачем нам это важно? Ну, затем, что оказывается, что вот на базе вот этого вот эксперимента и ряда других, там, один ученый по фамилии Эверетт придумал другую интерпретацию. Говорит, что, оказывается, это говорит о том, что у нас не одна реальность, а их множество этих реальностей может быть, да, то есть как бы, в которых мы живем. И материальный мир как бы не один, а их как бы таких миров очень много. И вот реальность, она все время ветвится. Как бы вот в каждой точке происходит ветвление, и разные события начинают складываться и так далее, взаимодействовать. И получается множество реальностей, которые как бы все время расширяются, как бы разлетаясь в разные стороны. Ну, в каком-то вот другом. Но если есть две интерпретации, возможно, и другие какие-то, значит, интерпретации вот этих же вот экспериментов со светом и так далее. Поэтому мы не будем как бы вот сильно напрягаться по поводу того, что мы не знаем, как работает вот этот вот процесс материализации, как он работает. Человек задумал чего-то, а у него раз и получилось, оно произошло. Он начал думать о каком-то человеке, вышел на улицу, а он тебе навстречу идет. У меня такое событие вообще однажды было, когда я пошел, мне надо было встретить одного человека, потому что у него сменился номер телефона. Я не знал, как до него дозвониться. В Москве. Вот. Тут мне говорят, хочешь приезжать к нам вот навстречу там на другом конце Москвы? Или давай мы к тебе приедем, там, жди тогда. Я говорю, ну давайте, ладно, я к вам поеду. И поехал. И поехал, выхожу из метро, там уже на крайней Москвы, и вдруг этот человек, которого хотел встретить, он идет прямо ко мне на вход, вот мы с ним сталкиваемся у входа в метро. Вот. То есть как бы работают такие вот вещи, да, то есть наши желания каким-то образом Вселенная может реализовать и материализовать нам вот в виде какого-то события, которое вот нам очень важно. И я думаю, каждый может вспомнить таких событий в своей жизни множество. Но как этим процессом управлять, чтобы всегда у нас так получалось? Да? То есть, ну или хотя бы почаще. Да? То есть, чтобы мы вот, если уж хотим чего-то, да, то есть оно бы раз и все. От чего это зависит? Но от того, что мы себя выделяем, да, то есть наши убеждения говорят, что мы вот такие маленькие, как бы, вот наше тельце, это все мы. И больше ничего нет, кроме нас самих, да, то есть, вот. Ну вот теория физических структур нам говорит, нет, это не так. Мы как бы вот то, что мы из себя оболочку некую представляем, это проявление некой структуры, но только более многомерной, да, то есть как бы раз мы как бы это как бы некая проекция. Но раз мы здесь вот такие, значит, мы где-то еще есть более многомерные, и с этим многомерием мы можем связываться и обеспечивать. Да? То есть, ну, если вот есть множество реальностей, то, может быть, тогда мы есть во множестве реальностей, а не только в этой реальности. И мы можем с этим самим собой как бы взаимодействовать в других реальностях. Да? То есть, как бы, и нас тогда великое множество, с которой нас может поддержать и реализовать нам все, что угодно. Любое событие может быть реализовано в другой мире. Да? То есть, поэтому модель времени, например, может быть такой, да? То есть, что есть некие статичные слои, которые неподвижны, через которые мы движемся. Ну, как вот возьмем мультфильм, да? То есть как бы кадрик возьмем один. В этом кадрике каждый объект, он статичен. Он неподвижен, и он не изменяется, да, то есть как бы, ну, вот нарисован какой-нибудь там ежик, то есть этот ежик, он стоит. А в другом кадрике, в следующем, этот ежик, он там голову повернул немножко. Надо было так, а стало вот так. Но ведь на самом деле промежуточных состояний нет, есть только так, голова только так или так. А дальше он еще куда-то повернулся и так далее. То есть получается, что мы видим, когда мы смотрим мультфильм, последовательность статичных кадров. Но воспринимаем это как некое движение, изменение, да, то есть как некие события, которые мы можем наблюдать. А если представим, что вот эти кадрики, да, то есть они у нас слоями идут.
один кадрик, то есть не последовательно один за одним, да, то есть как бы, а слоями. Один кадр, другой, третий, как бы таких слоев много. Каждый кадрик очень тоненький, да, как бы. И вот мы когда движемся, как наша вот некая многомерная сущность, через эти кадрики, взаимодействуя с этими кадриками, мы воспринимаем вот то, что на этих кадриках есть, как некое изменение, как некое движение. Да, то есть мы наблюдаем вот некую реальность, потому что нам доступен определенный коридор, в которой мы можем вдоль этой траектории двигаться. И вот мы, двигаясь вдоль этого коридора, можем его расширять, наши представления о мире, то есть как бы вот мы изучаем, ну как вот в компьютерной игре, да, то есть когда квест, когда ты двигаешься по какому-то там полю, герой твой ходит, поле это расширяется, что-то там строит, что-то открывает, там какие-то интересные вещи, какие-то задания делает. Ну и потихонечку мир вокруг него развивается. Но ведь то, что за пределами этого поля было, его, то, что ну, игрок этот исследовал, что-то было до того, как он там исследовал? На самом деле там ничего не было. Пока он не дошел до вот этой границы, которая ему была, там этого ничего не было. Компьютер сформировал это только в тот момент, когда он дошел до этой границы. Такая же ситуация может быть вот и в нашей реальности. То есть то, что мы можем воспринять, да, то есть то вот мы как бы в состоянии. Вот на этом солипсисты говорят. Вот то, что мы видим, это есть. То, что мы не видим, этого нет. Это еще еще во времена Древней Греции. Ну, мы как бы не будем как бы вот критиковать солипсистов и другие как бы теории, тут множество таких можем. Мы можем просто говорить о том, что в нашем мире есть некое движение относительно неких слоев реальности, через которые мы проходим. И тогда вот если у нас есть некая траектория, по которой мы движемся, да, то есть вот, допустим, у нас настоящее, и мы отсюда движемся вот к этому будущему. Так как у нас эта траектория уже задана, мы вот к этому будущему обязательно придем, если у нас вот такое настоящее. А если нам надо двинуться куда-то в другое будущее, но мы прикинули, что-то там нехорошо, неправильно. Вот мы как бы видим тенденции, какие есть. И там мы видим, что не очень будет нам хорошо. Нам другое будущее надо. Мы хотим попасть в будущее, где у нас вот будет вот это яблоко, о котором мы говорим, которое потом упадет на голову Ньютону и станет золотым. Так вот, что тогда нам, да, как бы... Значит, если мы хотим попасть в другое будущее, нам другое прошлое надо. А откуда вот настоящее у нас вытекло? Оно было в прошлом где-то, да? Из-за этого мы пришли в эту точку настоящее, и теперь вот так вот двигаемся в это будущее. Значит, если мы хотим поменять, значит, нам надо вот этот угол изменить в настоящем. Но если мы изменили в настоящем этот угол, то у нас и прошлое меняется, да? То есть мы тогда получается, что мы начинаем изменять прошлое для того, чтобы попасть в нужное будущее. То есть у нас задача такая, то есть мы должны поменять, да, то есть вот золотая рыбка как раз у нас занимается вот этими вопросами, да, то есть изменением прошлого под нашу задачу, которая есть в настоящем, чтобы мы в будущем получили вот тот результат, который мы хотим. Это как бы вот в рамках этой модели. Вот мы одну модель рассмотрели, ну, то есть как бы уже несколько, там, теория относительности, там, и Веретовскую, там, да, то есть другая может быть модель. Сейчас вот, например, много говорят о неких моделях, основанных на клеточных автоматах. На клеточных автоматах, на конечных автоматах, но на неком событии, которое может быть предъявлено как некий автомат, некая ячейка, которая в зависимости от входа может быть в каких-то состояниях. Одна или два или три состояния там каких-то, да, то есть и они, взаимодействуя друг с другом, с эти вот клеточные автоматы могут нам формировать какое-то поле событий, в котором мы можем находиться. Ну вот, сейчас забыл фамилию, которая сейчас наиболее обсуждаемая теория. Они стали там расчеты всякие делать. То есть мы видим в их подходе, это как бы фрактальный подход. Да? То есть что такое фрактальный фрактал? Да, то есть мы видим, это некая самоподобная структура, которая вот проявляется на разных масштабах. А как она строится? Берется некое уравнение, а в него есть начальные условия. Да? Начальные условия приводят к тому, что после расчета появляются какие-то конечные точки, ну, значения, другие. Если эти значения, которые получились на выходе, мы опять подадим на вход, мы получим после той же самой математической процедуры, получим какие-то другие точки.
от них опять. И как бы вот так вот у нас идет цикл этот, и в конечном итоге у нас получается через множество циклов какое-то, ну, как бы изменение. Если это геометризовать, то есть как бы выстроить какие-то алгоритмы, чтобы у нас на экране появлялись какие-то цветовые точки, границы какие-то и так далее, мы получим вот такие фрактальные красивые картинки, там множество Мандельброта, Жуля, там и множество других каких-то вещей. Вот. Поэтому вот такие процедуры, итерационные процедуры применяют для, например, моделирования нашей реальности на уровне вот таких геометрических преобразований. Ну, тоже подход, и там как бы уже порождается каким-то образом время, там, пространство и так далее, материальный мир. Мы, опять же, не будем говорить правильность или неправильность этих подходов, просто я считаю, что таких подходов может быть много, потому что мир многомерен, и в силу того, что проявляться может и так, и так, и так, мы можем проявить разные стороны, по-разному их описывать. Вот. Но в рамках вот этого подхода мы можем говорить, что если это есть некий процесс преобразований чего-то в чего-то, да, то есть как бы некий итерационный процесс, который все время повторяется, как некие циклы, и мы в этом процессе видим вот такую вот как бы некую базу данных, да, то есть как некий набор ячеек, в которых вот есть какие-то числа. И эти числа в результате этой операции, они меняются. То есть вот в настоящем у нас вот такой набор чисел, и они образуют нам вот такую картину мира. А в прошлом у нас был другой набор. Мы начали вот с этого набора, после этих всех преобразований пришли вот к этому набору, и дальше мы придем уже к какому-то другому набору, который у нас вот будет уже считаться неким будущим для нас. Если мы вот эти повторять будем процедуры, мы в конечном итоге получим какую-то другую систему описания, ну или каких-то вот данных. Ну и что тогда получается? Если нам опять же надо поменять прошлое, чтобы у нас вот в будущем что-то появилось. Да, то есть как бы вот из настоящего оно никак не вытекает. Если вот в настоящем у нас вот такие данные, мы никак не можем прийти к тому будущему, которое у нас есть. Но тогда нам надо, значит, ну, некий инструмент, который бы нам позволил вот эту базу данных преобразовать. Да, то есть преобразовать под что? Под другое прошлое. Как будто бы мы стартовали с других позиций совершенно. Да, то есть как бы, но опять же мы это делаем в настоящем с помощью какого инструмента? Золотой рыбки. Обращаясь опять же как бы к нашим задачам, которые нам надо решать. Какие же практические ходы могут быть для того, чтобы мы могли вот такой инструмент, как золотая рыбка, использовать? Ну, во-первых, рыбка нам может что помочь? Может настроиться на вот этот вот поток времени и обеспечить вот это согласование с нашей реальностью, в которой мы хотим проявить наше желание. Поэтому это такой вот инструмент согласования времен. Но каких времен? Что он будет согласовывать? Согласовывать мы будем не просто самих себя, да, то есть как бы сеть. Ведь вот золотая рыбка, это же сетевой объект. Ведь старик-то ее ловил сетью, да, то есть без сети это не ловится золотая рыбка. Поэтому нам надо, чтобы мы могли участвовать в неких сетевых отношениях, в сетевых связях. Для этого у нас есть инструмент Bionnet. Да, то есть это система связи световая, через которую мы можем организовать вот эти связи друг с другом и усиливать на самом деле это вот этот биоинтернет, в котором мы все живем. То есть у нас этот инструмент есть тоже, да, то есть сеть Bionnet, которую мы с вами... То есть, но это как бы немножко хотел пояснить. Когда мы говорим про Bionnet, это не только вот та подсистема, которую мы сделали вот в рамках взаимодействия, но это еще часть некого глобального биоинтернета, с которым мы все взаимодействуем. Хотим мы этого или не хотим, но взаимодействуем мы с этим биоинтернетом всегда. Да, то есть, как бы, и вот эти связи, которые существуют между нами и между нашим высшим Я, да, то есть они все рабочие. Другое дело, что мы забиваем вот этим мусором, своими убеждениями, своими страхами, своим спамом, своими метаниями туда-сюда, и тем самым их ослабляем, эти связи. Поэтому если мы начинаем прочищать, начинаем их восстанавливать, то потихонечку у нас вот эта вот наша проявленность в этом мире начинает возрастать. Но возникает вопрос, а зачем? Куда идем? Зачем стараться?
если наше желание, например, оно нужно им или нет. Вот такой был персонаж еще в конце 18 века, в начале, по-моему, в конце 18-го. Нет, даже это там братья Жемчужниковы, по-моему, и поэт из Серебряков, они придумали такого персонажа, который назвали Козьма Прутков. Вот Козьма Прутков, он такой интересный получился собирательный образ, в котором множество афоризмов они там придумали. Вот один из афоризмов Козьмы Пруткова был такой: не плыви по течению, не плыви против течения, плыви туда, куда тебе надо. Почему не... Ну, можно же плыть и по течению, ну, поток нас несет куда-то там раз и принесет туда, куда нам надо. Надо отдаться этому потоку, расслабиться, получить удовольствие. Ну, это вот восточный подход на самом деле, да, то есть как бы вот, в Древнем Китае там такая как бы философия есть, что не надо, надо созерцанием заниматься и не напрягается по этому поводу. Что там, само все придет, то, что надо. Другой подход, западный, да, надо стараться, надо бороться, надо все время пробиваться, надо рвать себя на части, но добиться на конце всего, всех вытеснить, всех победить и стать самым-самым. Это как бы вот плыть против течения. Да, то есть как бы, ну вот. А Козьма Прутков говорит, нет, надо плыть туда, куда тебе надо. Вот тут и вопрос возникает, а куда тебе надо? Самый такой сложный философский. Поэтому если рассматривать себя как бы, вот как некую точку, как индивидуальность, которая вот только ты один и больше никого не надо, ну то здесь как бы вот надо все на себя стягивать, как некий такой кадавр, который в себе все гребет, мне, да, то есть и вот остается сиротой в результате этого. Ну тогда он единичный и только на собственный ресурс рассчитывает. Поэтому он гребет под себя все, потому что понимает, что кроме него никто ему ничего не даст, и он будет только так философию жизни выстраивать. Но если мы рассматриваем как бы с больших позиций, смотрим, что мы на самом деле сетевые объекты, что мы можем связываться с людьми, с миром в целом, который тоже представляет такую сеть, то в этом плане, может быть, то, что нам надо, нам как бы надо послушать, а что нам надо, да? То есть как бы понять, вот, как бы исходя из каких-то других, послушать свою душу, послушать как бы вот этот мир, настроиться на него, понять, что миру надо, да? То есть чтобы мы шли в ногу со временем, как говорят, в ногу с миром. И вот это движение с миром, чтобы оно нам, мы могли реализовать вот эту свою миротворческую миссию и в результате этого прийти к некому результату. И это был бы результат легкий. То есть ты ну, что-то делаешь, но то, что тебе нравится, и в удовольствие. И от этого тебе хорошо, миру хорошо, как бы, и от этого мир становится лучше. Почему он становится лучше? Потому что ты становишься тогда творцом. Вот это творческое начало, которое есть в каждом человеке, его просто необходимо проявлять. Как проявлять? Ну, как бы что-то делать в этом рамке, да, то есть как бы строить какие-то и реализовывать себя в рамках этих моделей. Ну, вот это вот мы как бы сегодня какие-то примеры покажем, как можно на этом плане что-то делать. Как себя, как материализовывать процессы так, чтобы с материей мы были заодно. Почему мы можем быть с ней заодно? Ну, потому что мы же все сделаны из этой материи. Да? То есть, как говорят, из праха земного пришел, из праха, и как бы все этот прах себе оставишь, уйдешь, ничего с собой не заберешь. А забрать мы можем только какие-то вот вещи, которые не относятся к этому материальному миру. Да? То есть, то, что может нам потом пригодиться. Но вот тогда мы возвращаемся к вопросу, кто мы такие. Ну, как бы такой стандартный вопрос, и мы от него никуда не денемся. Пока мы на него не ответим, для себя самих хотя бы, да, то есть нам непонятно, что тогда нам надо. То есть если мы не знаем, кто мы здесь. Или мы просто вот тварь дрожащая, которая вот надо все выжить в этом мире, или мы, опять же, вот творцы, которые
в этот мир создают. Но если мир мы создаем, значит, мы создаем его, мы с чего можем создавать, да, то есть как бы, если мир создан одухотворенной мыслью Творца, ну, значит, надо тоже свои мысли одухотворять и ею и реализовываться. Поэтому из чего мы состоим? Ну, давайте посмотрим, из чего мы состоим. Да, то есть, как бы, вот у нас есть какие-то органы, там, частички нас. Да, то есть органы состоят из клеток. Клетки состоят там из каких-то органелл. Да, то есть там ДНК, там 5 молекул какие-то. Да, следующий уровень – это атомы, молекулы. Атомы, да, то есть как бы, там атомы состоят тоже из электронов, протонов, нейтронов. Те, в свою очередь, из кварков состоит, как бы, вот, есть как бы вот некие уровни, все уменьшение, уменьшение, уменьшение масштаба. А вот теория физических структур нам говорит, что на самом деле структуры могут быть, одни и те же структуры проявляться на разных масштабах. То есть они проявляются, потому что это структура. Да, то есть структура проявляется в виде каких-то функций. Поэтому если мы можем проявить какие-то функции определенные, то мы можем изменить структурную компоненту этого мира. Да? То есть и мир перенастроить на что-то другое, причем на разных масштабах. И на микромире мы можем это делать, и на макромире. Но что тогда, чем мы это можем делать? Что у нас есть такое, что лежит вне этого мира? Да? То есть как бы, то, что есть у нас внутри. Что есть у нас внутри? Да? То есть, ну, это опять эта модель, которую мы в прошлый раз говорили, модель стакана. Да? Если в стакан мы зачерпнули воду из океана, то что это? Вот у нас стакан, а внутри вода из океана. Что мы можем сказать? Это стакан или это океан? Так вот, мы как раз и есть тот самый океан, и мы связаны с этим океаном. Но где это у нас внутри сидит? Если наше вот тело, оно как бы пустот особых не имеет, где сидит там наша душа? Ну, у всех по-разному, да, то есть у кого-то в сердце, у кого-то в пятках, у кого-то еще где-нибудь, в каком-нибудь другом органе. Потому что если там вдруг что-то произошло хорошее, говорят, вот аж на душе полегчало. Поэтому, значит, у нас что-то есть внутри, то, что относится вот ко всему миру. Да? То есть оно есть и там, и здесь. Поэтому, как говорил Серафим Саровский, в задаче человека стяжание Святого Духа. Есть некий дух, который нам надо его к себе притягивать, наполнять себя этим духом. Да? То есть он есть везде. Он есть в каждой частичке. Раз он есть в каждой частичке, значит, в любом предмете, который мы возьмем, вот ручку взяли, он там тоже есть. Да? То есть, как бы, поэтому мы можем с этой ручкой манипулировать каким-то образом, пытаясь найти, где же он там сидит. Но он есть и в самой ручке, в молекулах, в атомах, в кварках и так далее. Поэтому вот та духовая компонента, или структурная, мы можем ее назвать так, если опираться на физику структур, это то, что нас связывает с этим миром. Но связывает не только с этим миром, но связывает друг с другом. Да? То есть, как бы, через что мы можем связываться опять же? Через свет, который несет некую определенную волновую функцию, как некую структуру, которой мы можем обмениваться, да? То есть обмениваться этими структурами как некими качествами. Можем этим светом наполняться, можем этот свет концентрировать, да? То есть себя как бы передавать дальше, как биолазер. Через него взаимодействовать с миром, да, то есть если мы создали определенную концентрацию света, дальше этот свет может начинать преобразовывать этот мир. Вот то, что нам надо. Если мы можем почувствовать нашей душой, что нам надо, и организовать этот процесс как некий сетевой процесс, да, то в этом плане мы тогда можем получить результаты гораздо более эффективные, чем мы будем это делать сами по себе. И это делать будем долго. Ну, в общем, нужно изменить вот то, что я поняла, работа с рыбкой, да, что меняя, то есть в настоящем мы меняем и как сказать, прошлое, потому что, в принципе, в других мирностях нет. Согласовываем настоящее с прошлым под то, которое... Да, вот, не меняем, да, вот слово меняем, оно тоже мне просто не могла подобрать. Вот сейчас хорошо вы сказали, согласовываем. То есть, потому что там нет
этого процесса прошлое, настоящее, будущее, да, Да. а в нашем времени оно существует. Поэтому, изменяя здесь, соответственно, Изменяя структуру в настоящем, да, да, мы да. через функцию, которую мы можем проявить, да, то есть некую Мгм. функцию мы проявляем в виде имитационной модели. Да. Функцию эта функция соответствует некой структуре. Значит, эту структуру мы встраиваем в себя и в свое настоящее. Да? То есть эта Мгм. структура дальше начинает изменять нам будущее, как будто бы, но это в прошлом было, да? То есть фактически мы тем самым изменили прошлое. Как будто его не было, как будто тех вот этих моделей не было. То есть, Да. То есть как получается, будто... что Мгм. мы через вот взаимодействие, вот мы говорили, да, то есть у нас эти карточки, Мгм. энергия времени, благо, и рыбка – это как некий такой комплекс, который, Мгм. получается, нам как бы обеспечивает разные стороны вроде одного процесса, да, то есть который заканчивается материализацией. То есть мы сначала создаем некую структуру, наполняем ее энергией, да, дальше организуем события, которые бы нам позволили организовать как бы этот как некий процесс, да, то есть как бы и дальше взаимодействие с золотой рыбкой нам обеспечивает уже ну, как бы как проявление, то есть фиксацию этого процесса как некого процесса устойчивого и стабильного. Мгм. А когда мы только с одной энергией времени работаем, мы как бы можем ядрышко это получить, но оно как бы может быть опадет, как говорят, не в ту Мгм. почву, в которую надо, да, то есть и не прорастет там. Значит, нам нужно как бы что дополнить некими событиями, ну, то есть Мгм. зернышко Ну, посадить туда, куда да. надо, поухаживать за ним, прорастить, и в конечном итоге мы тогда получим вот этот результат, который нам уже рыбка, да, обеспечит некую Мгм. и проявление этого уже конечного результата. Ну, я вот когда с ними, я, в принципе, сразу беру все там 3, даже и супер туда добавляю. И как бы, когда намерение свое там, ну, прокручиваю, да, я сразу с 3. То есть я по отдельности их не беру. Мгм. Хорошо. Давайте вот вспомним еще, что у нас еще вея есть. Но нам как бы надо что? Мы говорили про убеждения наши, да, то есть какие-то установки, то есть это в нас входили какие-то цвета, какие-то образы, и они нам сформировали вот некую такую штуку, которая нас держит на самом деле. Не дает нам шагнуть вот в наше творчество, которое мы бы могли проявить себя. То есть, ну, мы же так не можем отказаться от этих наших установок просто так, да, то есть как бы, значит, нужна помощь в этом плане. Да, то есть как бы вот есть некий свет, который в нас вошел, а дальше нам что надо? Ну, как-то от него избавиться, то есть убрать. Мы уже об этом говорили, теперь мы с ней еще раз поработаем. Почему? Ну, у нас наши вот есть некие задачи, которые мы хотим проявить. Что мы хотим проявить? Чтобы наш дух в каждом атоме и молекуле, которые находятся, мы смогли на уровне, на любом уровне организации материи этим духом своим, как некой структурой, проявить то, что нам нужно. Но прежде чем, ну, конечно, мы сначала должны это понять, что нам нужно, какие нам желания надо все-таки, чтобы они у нас были. Но, тем не менее, вот нам желательно так процесс этот организовать. Почему мы с ВЕИ начинаем? Потому что мы сначала моделируем процесс убирания лишнего. Да? То есть, потому что если чердак забит чем-то, новое туда вещи не поставишь. Да? То есть сначала надо мусор выгрести, вот, почистить там, убрать, пыль смахнуть, паутину тоже. И тогда есть возможность на этом чердаке что-то туда еще поставить, то там крыша стояла на месте. И не подтекала никуда ничего. Да. Хотел спросить, насколько вот сетевой разум может помочь стать, ну, как бы эффективнее в какой-то области или в каких-то делах, какой-то профессии, вот, интеграция в него? Но он, смотрите, чем нам может обеспечить сетевой разум? Сетевой разум нас может обеспечить качествами, теми, которых у нас есть. Они есть у кого-то, а у нас их нет. Для того, чтобы реализовать какой-то проект или какую-то задачу, у нас может этих качеств не хватать. Тогда через сетевые взаимодействия можем, присоединяясь к тем людям, допустим, у которых эти качества есть, использовать их как некую функцию, как некую структуру, которая бы нам помогла
не набирать это качество по жизни, копить его там долго-долго тренироваться, а сразу получить результат нужный, то есть минимаксимум, да, то есть минимальным усилием максимальный результат. Причем мы даже не знаем, какие нам качества нужны, мы ставим задачу, мы начинаем на нее настраивать свое намерение, да, то есть как бы, может быть, формируем определенную имитационную модель в рамках вот той физики структуры, о которой мы говорим, или каких-то вот других семантических, может быть, связях. И дальше мы начинаем, настраиваясь на вот эти вот цели и задачи, которые у нас есть, получать уже результат как проявление некого творческого начала. Не повторять одно и то же каждый день, как очень часто люди делают, да, то есть он как бы делает одни действия каждый день. И тем самым считаю, что только так и можно, да, то есть пытаемся все время вносить что-то новое в нашу жизнь через вот эти вот творческие проявления свои. И настраиваясь на сеть, как некий многомерный объект, которым он и так существует. Бионет, биоинтернет, он есть как там, ноосфера, да, как угодно это можно назвать, и мы с ним связаны. Вот. Поэтому мы можем формировать локальные как бы, сетевые структуры, вот, например, в рамках взаимодействия нашего вебинара, да, то есть как бы, или в рамках взаимодействия вот этой вот сети Бионет, которую мы сейчас сформировали на сайте Инфоинститута. Тогда можно через взаимодействие со структурами светлиц настраиваться более эффективно на вот эти вот взаимодействия. Ну, например, если в творчестве реализовываться, ну, к примеру, музыка, там все идет чисто вот через какие-то упражнения, повторения чего-то. Можно ли вот, допустим, ну, если есть в сети человек, который с музыкальным каким-то слухом более развитым или вот какими-то навыками игры на инструменте, у него это как-то подчеркнуть? Ну, понятно, что мы можем этот процесс ускорить, если мы какими-то качествами меняемся. Но это не отменяет тренировки. Почему? Потому что есть еще мышечная память. Если у вас мышцы не умеют играть, да, то есть как бы, да, у вас всякий навык есть, но его надо научиться проявлять. Поэтому просто через сетевые взаимодействия пирамида переворачивается. Нам не надо накапливать долго эти все знания. Тогда успешность у человека начинает очень быстро идти вперед. Он очень быстро начинает, используя вот эти сетевые наработки, да, то есть получать результативность там, в изучении музыки там, или еще что-нибудь. А бывает еще и совсем по-другому. Да? Например, вот такой есть вот анекдот, например. Больной перед операцией к врачу обращается и говорит: доктор, а скажите, а после операции я смогу играть на скрипке? Тот говорит: ну, конечно же, сможете. Доктор, это же чудо, я же до этого не умел играть на скрипке. Вот. Ну вот как бы вот в таком же духе. Можем говорить о сетевых отношениях как возможности сонастройки на какие-то результаты, которые нужны, может быть, не только нам. Вот здесь как бы весь смысл вот светличных структур, что есть вещи, которые мы как бы должны рассматривать более широко. Одно дело человек, ну, как некие вот тело его, да, то есть его выживаемость в этом мире, да. А другое дело, когда мы говорим о неком развитии этого мира, да, превращение его в Эдемский сад, ну, от чего, в общем-то, ушли, к тому надо, в общем-то говоря, и прийти. Но через что? Через насилие, то есть когда надо заставлять всех людей делать что-то, вот как бы давай, выжимать из них там кровь, пот и слезы, или создать условия для того, чтобы человек сам понял, что ему надо делать, и действовал в том направлении, которое бы обеспечило максимальную эффективность развития всего общества. Ведь в чем проблема, допустим, того же коммунизма, как бы, то есть, а в том, что не было механизмов, которые бы позволили, да, идея сначала вдохновила массы, но как ее реализовали? Потом начались извращения там, и так далее. Почему? А не было внутреннего состояния, только есть внешние задачи, которые тебя куда-то двигают. А вот когда появляется внутренняя задача, вот тогда ты начинаешь понимать, что тебе надо сделать для того, чтобы и твоя жизнь стала лучше, и жизнь стала других людей лучше. И для этого вот мы развиваем сеть Бионет, для того, чтобы это стало как качество каждого человека. И это не требовало, опять же, его подавления, насилия там его какого-то над ним или чего-то еще. Это было ново, сильно, неожиданно и приятно при этом еще.